про Что делает Украина? Да, конечно, ресурсы есть. Что происходит на фронте? Люди не понимают, что происходит. И более всего вопросов, а что происходит в Курской области? Что происходит в Курской области? Уже даже не задают вопросы, почему это случилось. То есть тут все понимают. Почему это случилось, не понимает только, почему до сих пор мы не знаем, кто конкретно за это ответил или ответит. То, что на Украине все плохо, мы знаем давно уже. Только почему-то они никак не рухнут. То, что фронт вот-вот посыпется, тоже знаем. Только что он-то никак не сыплется. Значит, Зеленский. То, что он плохо кончит, это сомнений нет. Вопрос в том, когда он плохо кончит. Через месяц или через 10 лет. И второе, главное а он эффективно работает. Он эффективно обеспечивает действия антирусского, антироссийского киевского режима. Люди до сих пор не могут понять, почему мы не можем освободить территорию Курской области. Нужно признать, что украинцы, как разведно-диверсионные группы, ведут очень эффективную работу на территории уже как бы, классической России, в Курской области. А вот я не видел деятельности такой партизанской диверсионной на территории врага. А вот они действуют эффективно. Почему произошло то, что произошло? Ну как же так? Ведь все же было видно, почему же как-то не, не предотвратили. Mm -hmm. Ну давайте начнем с того, что мы получили оплеуху. Со спутников мы что-то видели? Видели. Авиация наша засекала передвижение огромных масс украинских войск? Безусловно. Беспилотники контролировали территорию? Безусловно. Войсковая разведка должна была спать или работать в ближайшей, так сказать, тактической глубине? Конечно. Это тоже наш гигантский просчет. Совершенно понятно, что если располагали вот всей суммой информации наш генеральный штаб, командование специальной военной операции, то тут можно сделать вывод, что не придали значения, что ли. Это, это, это стратегический просчет, это серьезно. А может быть зададимся вопросом генштаб или командование своего не располагало информации? И я в это не верю. Я ждал, что министр обороны должен будет сделать стратегические, глобальные акценты на том, какие уроки надо извлекать из того положения, с которым наша армия столкнулась на Курской земле. Я вот этого. Не услышал. Я не услышал о том, что надо учиться оперативно реагировать на вот эти сигналы разведки, на угрозы. Я не услышал этого, да? А, допустим, я не услышал на а, о том, а, что в принципе надо делать в данной ситуации. А потом у меня возникает еще и другая проблема в голове, да, у них много у меня проблем. Я уже вижу, что мы, в общем-то, менжуемся, стесняемся говорить, что специальная операция, военная, специальная военная операция уже закончилась, дорогие друзья. Ее уже нет, уже начинается война. Вот этой оценки тоже хотел услышать от э, Белоусов. Белоусова. Я бы хотел услышать и от Белоусова в глобальном стратегическом плане ответы на вопросы, которые от нас с вами требует народ. Он же уже насмехается. А где удары по центрам принятия решений? Министр обороны должен слушать народ, должен слушать народ и давать ответы. Народ этого Белоусов почему-то забыл сказать о том, что активнейшим образом идет наращивание помощи и финансовой, и военной помощи Запада Украине. И мы уже можем, мы, мы, мы можем понимать о том, что, в общем-то, надо ожидать то, что вот контингентов, штатных контингентов войск НАТО. Вот уже сенатор Грэм уже не стесняется говорить, что в самолетах М-16 будут сидеть кто? Профессиональные военные летчики. Они отпускники, они запасники. Но это же для дураков совершенно сказано. Когда общество поддерживает армию, это самый сильный боезаряд, который армия может получить у себя за спиной от общества. А вот тут у нас уже, мы тут тысячу раз уже говорили, У нас цього єдиства нет. і з этим, звісно, нада щось делать. Ми тим часом будемо розмовляти із військовим оглядачем Денисом Поповичем. Пане Денисе, слава Україні, Героям слава. пане Денисе. Чи знаєте вже що це таке прекрасне було тієї ночі в Криму? І, і аеродром в Кіровському е, був гучним тієї ночі, і в Джанкої лунали вибухи. Що воно? Ну, подробно, але я думаю, що на 99% це знову ж таки удари по аеродромах, які задаються силами оборони України. І по інших військових цілях і об'єктах Криму. Це вже продовжується в який вже місяць, і я не думаю, що ця система далі буде перервана. Тобто знищується військова інфраструктура в Криму. А стосовно о, наслідків, ну, давайте почекаємо. Поки що, чесно кажучи, мені відомо, лише про факти ударів. Щодо Курщини зараз хочу розпитати. Олександр Мусієнко вважає, що зараз там наші війська отримають дещо інші завдання. Якщо раніше було завдання просуватися, зайти якомога далі, то зараз ідеться про те, що треба закріпитися і просто утримувати певні території під контролем, створивши от таку доволі широченьку буферну зону. Багато хто кричить, що там просто наступ сповільнився що набагато важче стало нашим що росіяни Атакують. Як ви розцінюєте те, що зараз відбувається на Курщині? І як можна буде в подальшому, та, закріпившись і контролюючи цю територію, далі працювати на російських територіях, щоб полегшити життя нашим захисникам в Україні, на території України? Ну, знаєте, я приєднаю до тих, хто кричить, хоча скажу, це, це спокійно без крику. Так, наступ спільнився. І пояснюється це об'єктивними причинами. Ну, По-перше, Російська Федерація перекидає туди підкріплення. Чисельність називав Олександр Сильський головнокомандуючий Збройними силами України. Там, якщо мені пам'ять не зразу, що. 30 тисяч. Тис. 30 тисяч, так. Ну, будемо на цю, на, на, на цю кількість спиратися, оскільки це дані було в кому, воно офіційні. Але цих 30 тисяч достатньо для того, щоб принаймні створити таку. Локальну оборону для того, щоб спиняти наші наступальні дії, маневрення, які носили маневрний характер, і відповідно таким чином сповільнити наш загальний поступ там на, на Курщині. Тому це наступальні дії, вони сповільнилися, хоча вони не припинилися. Це перше, що треба сказати. Друге, так сезонно розширюється. Чому таке відбувається? Це відбувається тому, щоб запобігти фланговим ударам. Тобто, якщо ми будемо просуватися в глибину і лише в глибину. Тому утворимо такий, знаєте, ну, язик ну скутику, да, яка буде, яка далеко зайде на територію Російської Федерації, але вона буде вразлива сланків, сланків, І коли Російська Федерація збере достатньо резервів, воно просто відріже, буде оточена. На танські економі пишуть, що український узурпатор знову попросить Байдена зняти ограничення на удари в території Росії. На цей раз попросить Байдена лично. глава Мідпольші Сікорський. в интервью Financial Times сказал, что граничащие с Украиной страны НАТО обязаны сбивать российские ракеты до того, как они войдут в их воздушное пространство. Журналисты британского BBC побывали на секретном объекте в Черниговской области, где в усиленном режиме тренируется новая партия боевиков, которые по задумке Зеленского должны укрепить украинские бригады как раз в российском приграничье.